Итак, всем привет! Сейчас я вам покажу, как сделать вот такой вот оригами кошелек. Что ж, поехали. Ах да, с вами Макзенков. Сначала берем обычный лист А4 и сворачиваем его по горизонтали. Потом разворачиваем и по вертикали складываем. Только это еще сложить надо. Тан, таран. У нас должно получиться вот. Теперь беремся за уголки и сворачиваем их к середине. То есть вот так вот сворачиваем. Вот. Так со всех сторон. Абсолютно со всех. В том числе и с противоположной. И да, мне просто сейчас это все надо свернуть, и поэтому я... Ну а пока я уже свернул, и у нас должно получиться вот так. Теперь берем за уголок, слегка его сворачиваем. Не до конца, чтобы вот тут небольшая часть осталась. У меня она не осталась, так что сейчас покажу. Вот так должно быть. Так нужно сделать с обеих сторон. Вот так. Теперь берем за этот край и подворачиваем к середине. Вот так. У нас должно выглядеть с двух сторон. Сейчас делается все с двух сторон. Вот так. Теперь переворачиваем и берем, складываем вот этот край к середине. Так. А вот так, подождите. Сейчас покажу как. Ну вот так у нас должна выглядеть. Ну не так. Ну сейчас, короче, увидите. Это просто не очень быстрый процесс. Во. У нас должно получиться вот так вот.